Всем привет, на связи Аклайв. Сегодня покажу деревню Заречно. В сегодняшнем влоге будет костер, интерес наше озеро и много интересного. Погнали. Пройдемся по озеру. В той части как раз мы слышали 2-3 раза уже на рыбалке, животных крик. Сначала это был похожий медведь, потом корова, потом лиса, вот там ручей находится в той части. Так, затем Жиговской берег, это все берег Жиговской, то есть деревня Жог, вот это все. Так, это наш берег, получается, там вот хутор, вот с той лавы начинается наша деревня, это хутор. И, в принципе, вот так вот. Новые лавы, которые появились, там купальня за вот этим понтоном. Всем привет, ребят! Вы попали на влог из деревни Заречно, да. Я недавно приехал, сегодня выполнял много работ по участку, поэтому небольшую вам экскурсию по нашему. Что же изменилось? Для начала вот все прокошено, видите, все абсолютно, еще только трава еще не убрана даже. В принципе, участок наш, конечно, да, дому, как я выкладывал уже в сообществе, около 180 лет. Давайте выйдем на деревню, покажу вам деревню, что же изменилось за эти годы, за год, как меня тут не было. Так, открываем. И мы видим вот такой вот вид. Ты будешь с разбежки? Не, я так просто прыгну, короче. Просто прыгну. Кстати, завтра я подумал, возьму старую свою маску и хочу прыгнуть с помощью маски.
Смотри, как аккуратно думаю. Поставили, значит, кружку с водой. Сейчас Алексей сходит за, получается, крышкой. Сварим макарончики с таким костерком. Я Валя варю. Чё, аж кипит? Все, короче, готовится пока. Мы тут пока посидим, отдохнем, починим, послушаем музыку и